Чтобы быстро спуститься с лесов, не используя лестницу, приобретите дополнительные педали, как на видео слева. Они подойдут для любого столба. И для 100 на 100, и для 100 на 150, а также для промежуточных значений типа 70 на 140, как в этом видео. Стоят они 700 рублей за штуку крашеные и 600 рублей не крашеные. Леса же стоят 2000 рублей за штуку крашеные и 1750 рублей не крашеные. Упоры для столбов, чтобы прикрепить их сверху к стене или к крыше, можете приобрести за 1900 рублей крашеные или 1750 рублей не крашеные. Можно вместо них использовать просто доски или брусья, на ваше усмотрение. Леса мы производим сами, и они у нас всегда в наличии. Отправим по России. Заказывайте, пишите вопросы, звоните.